Что ж, не судьба, верни костюм. Надолго? Навсегда. Да, Нет. это будет Нет, тебе урок. пожалуйста, пожалуйста, мистер Снимай. Старк, вы не понимаете, это все, что у меня есть. Я ничто без костюма. Если ты ничто без этого костюма, ты его недостоин. Да, парень в бронированном костюме. А снять, кто ты без него? Гений, миллиардер, плейбой, филантроп.